Вот так вот. Вот так вот немножко раскачиваешь машину, она скрипит. Вот если колесо рукой поделать, тоже так же скрипит. Ну-ка, если он за пружину взялся немножко, вот так прям отчетливый звук. Вот если за пружину взяться и пошевелить машину в бок, ну боковые нагрузки вот, если получается. Что ж там скрипит-то может? Странно. И этот звук вот, ну, довольно-таки сильно стал. Получается, когда в гараж ездили менять ступицу, то он был, ну, просто на неровностях, а вот сейчас просто даже по ровной дороге едешь, и вот такой вот звук. Так вот.